오늘 말씀 제목은 기도의 힘을 합하여라는 제목입니다. И сегодняшняя тема слова – это объединить силы в молитве. 우리가 가장 많이 하는 그 신앙적인 습관이 하나 있어요. И у нас есть одна привычка в нашей верующей жизни. 그냥 쉽게 그냥 예사로 기도 좀 부탁합니다 이런 얘기를 잘해요. Мы просто хорошо умеем делать так, кому-то просто просим помолиться за 또 себя. 우리가 대표 기도를 이렇게 하게 되면 또 그냥 형식적이거나 또 주변 사람을 생각하고 하는 경우가 많습니다. И много случаев, когда человек, который молится представителем молитвы, молится для тех, которые просто сидят. 그리고 어떤 난감한 부탁을 받으면 기도해 보겠습니다라고 하면서 사실은 살짝 그 요구를 피해가는 경우도 많습니다. И есть такие люди, которые также избегают, когда просят его помолиться за этого одного человека. 그것은 기도라는 것을 잘 몰라서 하는 소리죠. И почему такие люди, это те люди, которые не знают, что такая молитва. 진짜 기도의 비밀을 아는 사람은 기도의 그 힘과 능력을 알게 됩니다. И человек, который знает действительно тайну молитвы, он знает, какая сила есть внутри молитвы. 사도 바울은 로마 복음화를 위하여 로마서를 썼죠. Апостол Павел ради евангелизации Рима он написал послание к римлянам. 이 로마서를 쓰면서 마지막에 이런 부탁을 합니다. 나를 위해서 기도를 해달라. И в самой последней главе он написал, что помолитесь также за меня. 이건 단순히 그냥 예의상 하는 인사가 아닙니다. И это не просто было, что он просто поздоровался. 기도가 아니면 안 된다는 것을 알았기 때문에 부탁을 한 겁니다. Он попросил о том, чтобы за него помолиться, потому что он знал, что такое молитва. 예수님도 제자들을 양육하고 훈련하면서요. 다른 거는 뭐 이렇게 구체적으로 안 가르쳤는데 기도는 아주 구체적으로 가르쳤어요. И Иисус тоже, когда обучал своих учеников, он конкретно обучал именно к молитве. 그래서 예수님께서 직접 가르친 기도가 있잖아요. 하늘에 계신 우리 아버지여 이름이 거룩히 여김을 받으시오. 이거는 예수님이 직접 가르쳐준 기도 방법입니다. И поэтому Иисус, он лично научил ученикам молиться молитвой «Отче наш». 굳이 전도는 가르쳐주지 않아도요. 내가 체험한 거를 말하는 거니까 그건 사실 의외로 전도는 쉬운 겁니다. И даже если мы не будем учиться вначале к проповедованию, мы можем говорить только через свой опыт. 어떤 면에서 정말 필요한 것은 기도입니다. В какой-то степени на самом деле необходимая это молитва. 그래서 성도들이 기도라는 말을 참 많이 쓰지만 실제 기도 축복에 관해서는 잘 모르고 있다는 거죠. Верующие люди очень много говорят о молитве, но на самом деле они не знают о благословении этой молитвы. 정말 영적 세계를 아는 사람이라면 기도는 엄청난 겁니다. Если человек, который реально знает о духовном мире, он будет молиться. 우리는 많은 걸 걱정하고 있어요. И мы до сих пор переживаем о многом. 우리는 많은 문제를 가지고 있습니다. И также мы имеем за собой много проблем. 그리고 많은 염려를 하고 있어요. И мы также беспокоимся. 그때 어떻게 해야 되겠습니까? И тогда что мы должны сделать? 그냥 걱정만 하면 될까요? Мы можем разве только переживать? 아닙니다. 하나님은 우리에게요. 기도라는 최고의 능력과 무기를 알려줬어요. Это не так, потому что Бог дал нам самое лучшее оружие – это молиться. 그 주후 331년경에 그 알제리라는 곳에 한 여자가 태어났어요. И давным-давно в Алжире родилась одна девушка. 그 여자가 결혼해서 23살 때 아들을 하나 낳았습니다. И она вот вышла замуж, и 23 года она родила сына. 근데 이 아들이 17살이 됐을 때 그는 이제 고향을 떠나요. И вот этот сын, он уже подрос, и когда ему стало 17 лет, он покинул свой родной город. 그 17살 먹은 아들이 이제 카르타고라는 그 대도시로 가서 거기서 돈 많은 자기보다 나이가 훨씬 많은 과부하고 이렇게 동거를 합니다. И этот 17-летний молодой парень переехал в большой город и начал проживать вместе с вдовой, которая намного старше него. 이제 돈이 필요하니까 이제 쉽게 말하면 그 돈 때문에 그 나이 먹은 과부하고 이제 함께 산 거예요. Почему он стал жить с этой вдовой, которой намного много лет? Потому что она была богатая. 그러다 아이도 태어났어요. И также у них ребенок появился. 그러니까 이제 부담이 되는 거예요.
И для него это как-то стало неудобно. 그러니까 그 부인한테 돈 달라고 해가지고 또 집을 나갑니다. И он попросил у своей жены, получается, денег и ушел из дома. 그때 당시 이제 마니교라는 이상한 신비교회에 또 빠져가지고 거기서 또 그걸 헤매고 다녀요. И в то время он также впал в такую религию, как монахизм. 그때 그 어머니가 그 소식을 듣게 됩니다. И, получается, его мама услышала о нем. 그때 그 어머니는 그 아들의 소식을 들으면서 이렇게 기도를 합니다. И когда мама услышала о своем сыне о таком слухе, она начала молиться так. 하나님, 우리 아들이 하나님께 돌아와서 훌륭한 성직자가 될 수 있도록 축복해 주옵소서. Она молилась так: Бог, сделай так, чтобы мой сын вернулся обратно и стал именно служителем перед Богом. 이 아들의 소식을 전해주는 사람들이 이렇게 얘기합니다. 그 기도가 틀렸다. А люди, которые передавали вести маме о нем, они говорили, что она неправильно молится. 아니 성직자가 될 사람의 행동이 아니다. То, что это не тот человек, который должен стать служителем. 근데 이 어머니는 그 아들의 그런 계속 방황하는 소식을 듣지만 하루도 쉬지 않고 그 아들을 위해서 기도합니다. Но его мама, не переставая даже один день, она всегда молилась за своего сына. 그 기도가 무려 30년간 지속됐어요. И эта молитва продолжалась в течение 30 лет. 그 지칠만도 하고 그만둘만도 한데 계속합니다. 30 лет – это очень многое время, но она не сдавалась и молилась. 그 아들의 나이가 31살이 되었을 때입니다. И это тогда время, когда сыну стало 31 год. 요즘도 31살이면 나이가 많은 거예요. И вот по нашему дню сейчас тоже 31 год – это уже много. 그때는 사람들이 이렇게 오래 안 살 때니까 31살이면 꽤 나이가 많은 거예요. А в то время это тоже было очень много лет. 그 31살이 되었을 때 그때 연도가 385년경입니다. 그때 그는 밀라노라는 이태리의 밀라노라는 데까지는 그가 거기까지 갔어요. И в свои 31 год этот мужчина поехал в Италию, в город Милан. 그곳에서 누구를 만나냐? 암브로시우스라는 목사님을 만납니다. И там он встретился с одним пастором. 암브로시우스라는 사람의 설교를 우연히 듣게 됐어요. И получается, он так случайно услышал через этого пастора о Божьем Слове. 근데 이 설교를 듣자마자 큰 충격을 받게 됩니다. И послушав эту проповедь пастора, он получил шок. 그때 그가 쓴 책에 이렇게 표현하고 있어요. И тогда он написал такую книгу. 암브로시우스의 설교를 듣는 그 순간 나에게 처음으로 생수가 나에게 채워지는 것 같았다. 이렇게 표현했습니다. Он написал так в книге, что в то время, когда я начал слушать проповедь этого пастора, как будто во мне начала течь новая вода. 이날로부터 이 사람의 모든 방황은 끝난 겁니다. Живая вода. И с того момента все его блуждания закончились. 그때부터 그 31살이 나이 많아가지고 그때부터 공부가 시작되고요. И даже ему было когда 31 год, с того момента он начал заново учиться. 그때부터 말씀을 집중해서 읽기 시작하고요. И с того момента он также начал читать Божье Слово. 그때부터 하나님을 사랑하는 마음이 깊어지기 시작합니다. И с того момента он начал еще глубоко, глубже любить Бога. 그가 고백론이라는 아주 유명한 책을 쓴 겁니다. И он написал очень такую известную книгу «Исповедь». 이 남자의 이름이 어거스틴이라는 사람이에요. И его звали Августин. 그는 그의 쓴 고백론이라는 책에 이렇게 기록하고 있어요. И в его книге под названием «Исповедь» написано так. 하나님이여 제가 하나님의 자녀가 된 것은 오직 아버지께서 제게 이런 어머니를 주셨기 때문입니다. Господь, я знаю, почему я стал Божьим чадом, потому что Бог, Ты дал мне такую маму. 그러면서 거기 이런 말이 있어요. И также есть там такое слово. 눈물의 기도로 기른 자녀는 절대로 망하지 않는다. Ни один человек, который мама молила за него слезами, ни один ребенок не проиграет. 이 여자의 이름이 모니카라는 여자입니다. А эту женщину звали Моника. 모든 사람이 절대 안 된다고 했는데 모니카는 딱 하나만 했어요. 하나님의 능력을 믿고 기도했습니다. Все люди говорили, что это невозможно, но эта Моника, она верила только в Божью силу и молилась. 기도는 영적인 과학입니다. Потому что молитва – это духовная наука. 여러분 악령도요. 그 악령에 취한 사람도 악령에게 기도하면 이상한 역사가 일어납니다. Человек, который преисполнен злым духом, это тоже действует. 성도가 기도하면 어떤 일이 일어나는지 일반 과학으로는 사실 증명하기 어려워요. Но на самом деле, когда верующий человек начинает молиться к Богу, невозможно доказать никакой наукой, что происходит. 일반 과학으로는 하나님의 능력, 하나님의 역사를 입증할 만큼
능력이 안 돼요. Потому что мирскими науками невозможно доказать, насколько же величайшая Божья сила. 여러분이 기도할 때 하늘의 보좌의 문이 열리는 줄로 믿습니다. Я верю, что когда вы начинаете молиться, то врата Царства Божьего открываются. 이거를 누가 알겠습니까? А кто это знает? 기도할 때 하나님께서 하늘의 사자를 보내서 영적인 어마어마한 일들을 한다는 것을 누가 알겠냐는 거예요. Говорится, что кто знает, когда человек начинает молиться, то Бог направляет войско своих ангелов. 열왕기하 19장 14절로 37절에 보면 이런 이야기들이 기록되어 있습니다. И также в Библии местописании есть такое описание. 유다 왕 히스기야라는 사람이 나라를 다스리고 있을 때요. Во времена царя Иезекии, 이때 아수르의 왕 산헤림이 18만 5천 명의 군대를 이끌고 이스라엘을 침공했습니다. и получается, тогда царь Ассирии, он захотел завоевать Израиль и направил туда свои 18 тысяч своих солдат. 그래서 이 히스기야 왕이요, 이게 전쟁할 준비가 하나도 안 돼 있는 거예요. И получается, у этого царя Иезекии, он еще не был готов к войне. 그리고 아수르는 너무 강대국이었어요. А Ассирия это была держава великая. 도저히 싸울 힘이 없어요. И у них не было сил бороться с ними. 그래서 자기가 빨리 백성들한테 은과 금을 모으게 했어요. И этот царь начал, чтобы весь народ начал собирать золото и серебро. 그래서 엄청난 많은 은과 금을 가지고 그 산헤리문에게 사람을 보냈습니다. 이 돈을, 이 많은 재물을 줄 테니 받고 제발 좀 돌아가 달라고 했어요. И этот царь Иезекия сказал этому царю, который захотел захватить их землю, что я вам отдам золото, все, только не захватывайте. 근데 산헤림이 그 은과 금을 딱 봤더니 이 나라는 재물이 많구나. 돌아갈 생각이 아니라 이 나라를 내가 다 점령해야 되겠구나. 이렇게 생각이 바뀐 거예요. Но этот царь, посмотрев на золото и серебро, подумал, что оказывается в этой стране еще много чего, поэтому он захотел еще больше завоевать эту 그러면서 землю. 문서를 보냅니다. И он отправил такое письмо царю. 너희가 믿는 하나님이 진짜 살아있다면 이번 전쟁 당연히 너희들이 이기게 할 것이다. 그러나 그거는 아마 결과를 보면 알 것이다. 그래놓고 뭐라고 하냐면 예루살렘 성을 나에게 바쳐라 이렇게 해요. И он сказал, если Бог, которого вы верите, на самом деле жив, то вы победите в этой войне, но если нет, то отдайте нам стену Иерусалима. 산헤림이 히스기야 왕에게 그야말로 이제 협박 문서를 보낸 거예요. Получается, этот царь Санхерим, он отправил к этому царю Иезекии в знак, угрожал ему. 근데 네가 내 앞에 무릎 꿇고 이 나라를 다 바친다면 내가 그때 넌 살려주겠다. 뭐 이런 협박입니다. Было такое угрожение, что если ты отдашь свою всю страну и станешь перед коленями, то я оставлю вас всех живых. 그날 밤 히스기야는 기가 막힌 거예요. 그래서 그 협박 문서를 가지고 성전으로 올라갑니다. И в ту ночь царь Иезекия, получается, пошел в храм. 그리고 성전에 들어가서 협박 문서를 하나님 앞에 딱 펼쳐놓습니다. Получается, он открыл также в храме перед Богом письмо, которое передал ему этот царь. 성경에 보니까 이렇게 히스기야 왕이 기도합니다. И в Библии написано, как он молился, 여호와여 귀를 기울이소서. что Бог, услышь меня, 여호와여 눈을 떠서 이곳을 바라보소서. что Господь, открой глаза и посмотри на это место. 산헤림이 여호와를 비방하고 이 땅을 황폐하게 만들었나이다. То, что сейчас этот царь, он сейчас хочет захватить эту землю. 우리 하나님 여호와여 이제 우리를 그의 손에서 구원하소서. И также он сказал, Господи Боже наш, спаси нас от руки его. 이게 히스기야 왕이 산헤림이라는 아수르 왕을 앞두고 그렇게밖에 기도할 게 없었어요. У царя Иезекии не было выбора в ту ночь, как только молиться к Богу. 얼마나 간절히 기도했던지요. 정말 그는 오직 하나님 앞에 이 나라의 운명을 놓고 간절히 기도했습니다. И насколько он молился к Богу, что он все отдал в руки Бога. 그날 밤이었습니다. И было в ту ночь. 산헤림의 군사 18만 5천 명이 단봉의 송장이 돼버렸어요. 다 죽었어요. Получается, все войска этого царя Санхерима в одну ночь все погибли. 역사는 이렇게 기록하고 있습니다. В истории говорится так. 그날 그 산헤림의 군대에 역병이 돌아서 그들이 다 죽었다. В ту ночь войска Сенахирима, этого царя, все войска заболели и погибли. 역병이 돌아 죽든 뭐에 죽든 일단 그날 밤 다 죽은 거예요. Неважно, какой болезни они умерли, все погибли. 산헤림은 전쟁을 할 수가 없었어요. А этот царь Сенахирим, он не смог больше воевать. 급히 가장 가까운 자기 부하들 몇 명 데리고 본국으로 돌아갑니다. Получается, этот царь, взяв несколько своих человек, сбежал. 본국에 들어가서 제일 큰 신상 니스룩이라고 하는 신상 앞에서 그가
이제 보고를 하는 겁니다. 어찌해서 우리가 이 전쟁에 졌는지 그 신에게 이제 이 이유를 설명해 달라고 기도하는 그런 기도를 합니다. И этот царь, получается, пошел в другой город и начал молиться к духу, которому он верит, что почему так получилось, что мы проиграли. 산헤립의 두 아들이 이때 아버지를 죽여가 우리가 왕이 될 수 있다. 두 아들이요. 아버지가 기도하는데 둘이 가서 그 아버지 목을 잘라버려요. И тогда его сыновья, у Сенарима было двое сыновей, и они захотели завоевать его место, поэтому они, получается, убили своего отца. 근데 아들이 셋이셨거든요. 그 중에 한 아들이 거기 없었어요. 그 아들이 반란을 일으킨 걸 알고 두 아들을 또 죽입니다. Получается, у него было 3 сына, но на тот момент с ним было 2 сыновей. Этот третий сын тоже потом убил своих братьев, чтобы завоевать трон. 어떻게 이런 일이 가능합니까? А как это было возможно? 히스기야 왕은 딱 기도한 것밖에 없어요. Царь Иезекия, он только молился. 18만 5천의 군대가 다 죽고요. Все 18 тысяч солдат все погибли. 하나님을 모욕하고 협박했던 사레림이도 죽고요. А этот царь Сенарим, который угрожал, даже не верил в Бога, тоже погиб. 그의 두 아들도 죽습니다. И также его 2 сыновей тоже погибли. 이게 인간이 할 수 있는 게 아니에요. И это людскими силами невозможно. 기도할 때 성령이 역사한다는 것은 분명한 기록인 줄로 믿습니다. Я верю в то, что настоящее слово, когда мы молимся, оно действует. 그래서 우리가 예수의 이름으로 기도할 때 흑암이 무너지는 어마어마한 역사가 일어나는 줄로 믿습니다. Я также верю, когда мы молимся именем Иисуса Христа, все силы тьмы сокрушаются. 기도의 축복은 교회사에 또 성경에 명확하게 증거하고 있어요. А благословение всей этой молитвы и даже в церкви написано в Библии. 우리 성도님들이 기도의 축복을 진실로 안다면 더 이상 아무것도 염려할 필요가 없는 줄로 믿습니다. Я верю, что если наши верующие действительно знают о тайне молитвы и благословения, вы больше не должны переживать ни о чем. 지금 염려가 많고 걱정을 한다라는 것은 기도가 뭔지를 모른다는 이야기예요. А то, что вы сейчас переживаете или беспокоитесь о чем-то, это обозначает то, что вы не знаете о молитве. 왜 예수님은 우리 보고 기도하라고 했을까요? И почему Иисус, смотря на нас, сказал молиться? 그 어마어마한 무기를 사람들이 거의 모르고 있기 때문에 그 얘기를 한 거예요. Почему он говорил? Потому что многие люди не знают об этом оружии. 바울은 무슨 힘으로 세계복음화를 했습니까? И Павел, какими он силами совершил евангелизацию всего мира? 바울의 지혜입니까? Разве это его мудрость? 바울은 많이 배운 사람이었어요. Павел, он был очень умным человеком, который учился. 그 배운 걸 되게 자기가 나름 자부심을 갖고 있었던 사람이었어요. Он был тем человеком, также, который гордился, то, что он был ученым. 그 어느 날 아덴이라는 아주 똑똑한 철학자들이 많이 사는 도시에 가서 그 똑똑한 지식을 가지고 복음을 전해봤어요. И в один день он поехал в один регион, где собрались только одни философы, и он там начал проповедовать. 문제는 아무도 변화되는 사람이 없었어요. Проблема в том, что никто не изменился. 여러분, 우리가 세상을 변화시키는 건 우리의 능력이 아닙니다. То, что мы можем изменить мир, нашими силами невозможно. 사도 바울이 세계복음화를 했던 것은 그의 능력이 아니에요. А то, что апостол Павел совершил евангелизацию всего мира, это не его силами получилось. 그가 기도할 때 하나님이 역사한 결과입니다. Это заключение, когда он молился, Бог начал действовать. 그래서 사도 바울은 알고 있어요. Поэтому апостол Павел знал. 사도 바울은 여러 곳에서 현장을 놓고 전도를 나가기 전에 반드시 그는 기도했고 또 나를 위해서 기도해달라는 부탁을 간절히 하는 장면이 여러 군데 나와요. И перед тем, как идти на проповедование на место действия, апостол Павел, он молился и также просил также верующих за него помолиться. 예수님도 분명히 말했습니다. Иисус тоже говорил, 내 이름으로 두세 사람이 모여 기도한다면 반드시 하늘에 큰 기도의 문, 하늘의 문이 열릴 것이라고요. даже если 2-3 человек соберутся и будут молиться моим именем, то врата небес Царства Божьего откроются. 성경은 기도할 때 일어난 기적들을 아주 자세하게 기록하고 있어요. И именно в Библии конкретно написано о тех действиях, которые происходят, когда мы молимся. 이스라엘 백성이 애굽에서 400년간 노예로 있었어요. Израильский народ в течение 400 лет находились в Египте в рабстве. 사람이 4년도 아니고 40년도 아니고 400년간 노예로 있었다니까요. Не 4, не 40 лет, а в течение 400 лет они находились в рабстве. 그야말로 해방될 수 있는 것은 거의 제로, 절대 불가능 상태에 있었어요. У них было 0%, чтобы выйти оттуда, это было абсолютно невозможно. 그래도 너는 하나님이 모세라는 사람에게 중요한 약속을 하나 합니다. Но именно в один день Бог дал Моисею важное обещание, 모든 백성들의 집 문에다가 양의 피를 바르라는 거예요. что во всех домах покройте кровью агнца на 그날 이 모든
400년의 저주가 끝날 거라고 약속합니다. И он также обещал, что с того дня, с того момента все бедствия и проклятия закончатся. 신기한 것은 전 그 히브리인들이 모세의 말을 듣고 하나가 되어서 문설주에 피를 바르고 기도했습니다. Получается, все евреи, которые услышали об этом, все они выполнили то, что сказал Бог. 그날 밤 아무도 상상하지 못했던 400년의 저주가 끝났습니다. И именно в ту ночь закончилось именно рабство, которое длилось в течение 400 лет. 요단을 건널 때, 여리고성을 무너뜨릴 때, 이스라엘 민족이 멸종할 상황이 되었을 때 그들이 한 것은 모여서 기도한 겁니다. Когда они переходили через Иордан, и даже когда разрушилась стена Ерихон, они когда молились, тогда было действие. 하만이 이스라엘 백성을 전부 다 몰살하려고 준비하고 있었어요. И Хаман, он хотел убить всех, израильский народ хотел убить. 그 이야기를 모르드게라는 사람이 알았어요. И услышал человек по имени Мардагей об этом. 그리고 자기의 조카인 에스더한테 말합니다. 이런 위기 상황이 우리에게 왔다. И он сказал своей племяннице Исфиру, что у нас сейчас такой кризис пришел. 그날 에스더가 그 말을 듣고 이렇게 얘기합니다. И в ту ночь, в тот день Исфир, услышав об этом, сказала так. 삼촌, 모든 이스라엘 백성이 3일 동안 금식 기도하기를 바랍니다. Дядя, я хочу, чтобы весь израильский народ в течение 3 дней постя молились. 나도 오늘 밤 함께 금식하며 기도하겠습니다. Я тоже в эту ночь буду, держа пост, молиться. 우리 그 결과는 잘 알잖아요. Мы же знаем заключение, какое было. 아무도 상상하지 못했던 그야말로 하만이라는 사람이 매달려 죽고 이스라엘 백성은 해방된 겁니다. Произошло такое действие, что Хаман умер, а израильский народ, они спаслись. 여러분 초대교회가 어떤 힘으로 세계복음화를 했을까요? А верующие ранней церкви, какими силами они совершили евангелизацию всего мира? 사도행전 1장 14절에 이렇게 기록되어 있어요. Деяние 1.14 говорится так. 여자들과 예수의 어머니 마리아와 예수의 아우들과 더불어 마음을 같이하여 오로지 기도에 힘썼느니라. Все они единодушно пребывали в молитве и молении с некоторыми женами и Марией, матерью Иисуса и с братьями его. 그거로 끝난 겁니다. И на этом все закончилось. 오늘 본문에 보면 기도 응답받는 조건과 기도 제목이 잘 나와 있어요. И сегодня через наше местописание говорится, как мы можем получить ответ на нашу молитву. 오늘 30절에 이런 말씀이 있습니다. И в 30 стихе говорится так. 형제들아 내가 우리 주 예수 그리스도와 성령의 사랑으로 말미암아 이렇게 나와요. Говорится, между тем умоляю вас, братья, Господом нашим Иисусом Христом. 여러분 여기 보면요 우리가 무엇으로 기도하느냐 우리 주 예수 그리스도의 그 이름의 권세로 기도하는 거예요. И как и чем мы должны молиться? Мы должны молиться силами Иисуса Христа. 성령의 사랑으로 기도하는 거예요. Мы должны молиться любовью Святого Духа. 우리는 구원받을 자격이 없었고 기도할 자격도 없었습니다. У нас мы когда-то не должны были получить, не могли получить спасение. 그러나 우리 주 예수 그리스도의 그 은혜로 말미암아 하나님 자녀돼서 하나님께 기도할 신분과 권세가 주어진 거예요. Но через благодать Иисуса Христа нам дало благословение, благодать стать чадами Божьими, иметь силу и молиться. 그래서 우리의 가장 큰 응답 중에 응답은 뭘까요? И самый наш большой ответ, он какой? 가장 큰 축복 중에 축복은 뭘까요? А самое большое благословение из благословений какое? 당연히 구원받은 거죠. Конечно, это то, что мы получили спасение. 그러면서 주님은 우리에게요 성령의 사랑으로 이렇게 말하고 있어요. Но также Господь нам говорит любовью Духа. 우리의 산업, 우리의 자녀에게 성령의 역사가 임한다면 끝나는 겁니다. Если в нашем бизнесе, нашему ребенку снизойдет Божие действие, то все закончится. 자녀로 걱정이 됩니까? Переживаете ли вы за своих детей? 경제로 걱정이 되나요? Или сейчас переживаете ли вы из-за финансов? 이렇게 기도하세요. Молитесь так. 하나님, 주 예수 그리스도의 이름으로 말하노니 성령께서 우리의 가정에, 내 산업에, 우리 자녀에게 역사하여 주옵소서. Молитесь так, Бог, именем Иисуса Христа, действуй в моей семье, в моей работе и на моих детях. 성령의 역사하면 우리가 상상할 수 없는 일들이 일어나는 겁니다. А действие Святого Духа, мы даже не можем себе представить, какое действие произойдет. 성령이 아니고서는 이런 일이 일어날 수가 없는 거죠. Потому что кроме Святого Духа такие дела не могут произойти. 귀신 들린 자녀를 놓고 그 제자들에게서 고쳐달라고 그렇게 간절했던 어떤 한 사람이 있었습니다. И был один человек ранее, что его ребенок был одержим бесом, и этот человек попросил учеников, чтобы исцелили его. 제자들은 쩔쩔매고 그 해결을 못 하고 있었어요. А эти ученики, они побоялись этого и не смогли это сделать. 그때 예수님이 와서요. Тогда Иисус 간단한 пришел. 그 질병을 치유해 줍니다. Иисус, придя, Он очень легко исцелил.
그러면서 제자들이 이렇게 얘기해요. И смотря на учеников, он сказал так, 기도 외에는 이와 같은 일이 일어날 수 없느니라. что кроме молитвы такое дело не может произойти. 다른 어떤 수단 방법을 가진다고 해서 이 문제가 해결이 안 돼. Другими способами невозможно разрешить эту проблему. 기도할 때 성령께서 역사하고 하나님이 역사하여 그 문제가 해결된다. Потому что когда мы молимся, Бог через Святого Духа начинает действовать. 문제 때문에 고민이 많습니까? Переживаете ли вы сейчас из-за своих проблем? 그래서 걱정하지 말고 기도하라니까요. Я говорю вам сейчас, не переживайте, а молитесь. 걱정은 쉽고 기도는 안 된단 말이에요. 이게 문제예요. Проблема в том, что переживание это легко, а молиться нам тяжело. 우리는 쉽게 얘기합니다. 기도나 해볼까? 기도 안 하고 있다는 얘기 아닙니까? И мы очень легко говорим, может, надо помолиться, и это обозначает то, что мы вообще не молимся. 기도나 해볼까 얘기는요. 그냥 한번 얘나 쉬는 하나님 놀고 있는 김에 한번 해볼까? 이게 뭔 아닙니까 이게? А то, что вы говорите, может начать молиться, что это такое? 기도 외에는 이와 같은 일이 일어날 수 없느니라. То, что кроме молитвы такие дела не могут происходить. 그러면서 31절에 이렇게 얘기합니다. И также в 31 стихе говорится. 여기서 사도 바울이 그럼 뭘 놓고 기도해달라고 하느냐? 기도 제목이 나와요. И здесь находится тема молитвы апостола Павла, о чем он попросил помолиться. 나로 유대에서 순종하지 아니하는 자로부터 건짐을 받게 하소서 이렇게 나와요. Чтобы избавиться мне от неверующих в Иудее, чтобы служение мое для мое. 유대에서 순종하지 아니하는 자들이란 말은 뭐냐면 그 예루살렘에서부터 나를 쫓아다니면서 계속 괴롭히는 사람들로부터 나를 지켜달라고 기도해달라는 거예요. Он молился так, что чтобы избавиться от меня, от неверующих в Иудее, это те люди, которые мешали Павлу проповедовать. 여러분 어떤 사람이 나를 괴롭히려고 계속 쫓아다니고 보세요. 나를 죽이려고. 그 얼마나 그 피곤한 일이고 고달픈 일이겠습니까? Попробуйте сами подумать, если у вас есть человек рядом, который вам докучает. 그런데 이걸 놓고 기도해달라는 거예요. Но Павел, смотря на это, попросил молиться. 여러분의 문제는 기도 제목입니다. А ваша проблема – это тема молитв. 놀라운 것은요. 이 바울을 괴롭혔던 사람들이 이 기도 때문에 실제로 바울의 전도 사역을 한 번도 막은 적이 없어요. И те ученики, которые пребывали вместе с Павлом в проповедовании, они никогда не останавливали его путь. 막지 못한 겁니다. Они даже не смогли остановить. 막지 않은 게 아니라 막지 못했어요. Не потому что не остановили, а не смогли. 하나님께서 천군 천사를 파송해서 그의 가는 길을 늘 지켜주셨습니다. Потому что куда бы он ни пошел, Господь всегда охранял его. 그러면서 또 뭐라고 얘기하냐면은 32절 이렇게 얘기합니다. И даже в 32 стихе говорится так. 나로 하나님의 뜻을 따라 기쁨으로 너희에게 나아가 너희와 함께 편안히 쉬게 하라 이렇게 나와요. Говорится, дабы мне в радости, если Богу угодно, прийти к вам и успокоиться с вами. 너희에게 나아간다 이 말은 로마로 가고 싶다 이 말이에요. А что такое прийти к вам? Это говорится, я хочу пойти в Рим. 나는 이 문제를 좀 하나님께 막아달라고 기도해달라 이거예요. Говорится, что я буду молиться Богу, чтобы Бог остановил эту проблему. 그러나 그 이유가 있다. 내가 로마에 가서 복음 전해야 되기 때문에. А в чем причина? Причина в том, что потому что я должен пойти в Рим и проповедовать. 여러분들이 기도할 때요. 어떤 문제 해결하고 내가 잘 먹고 잘 살아야 되겠다. 이런 기도를 하거든요. 그게 굉장히 그럴듯하지만 그게 큰 응답이 없습니다. А когда вы молитесь только о своем, чтобы у меня было все хорошо и не было проблем, это немногие ответы. 사도 바울의 관심은 로마로 가는 것이었어요. А интерес апостола Павла было в том, чтобы пойти в Рим. 예수님도 마태복음 6장 33절에서 이렇게 얘기했어요. И Иисус тоже от Матфея 6:33 сказал так. 육신적인 거 뭘 먹고 마시고 입고 이런 거 가지고 기도하지 말고 그의 나라와 의를 위해 기도하라. И Господь сказал, не молитесь о том, что одеться, что пить, что есть, а просите только прежде Царство Божье. 그러면 주님은 그 나머지 것을 다 알아서 해결해 줄 것이다. И говорится, а все остальное приложится вам. 우리는 어떤데 우리의 기도 제목을 가지고 있습니까? И какую мы должны иметь тему молитв? 사도 바울은요. 문제와 그 문제로부터 빠져나와서 오직 복음 전하는 그 삶을 살고 싶다. 이게 기도 제목이었어요. У апостола Павла была такая тема молитв, чтобы выйти побыстрее из этих проблем и только жить для проповедования. 그럼 어떻게 기도를 시작하면 될까요? Но если так, как мы должны начать молиться? 천국 열쇠를 쥐고 기도하는 겁니다. Мы должны держаться за ключи Царства Божьего и молиться. 베드로가 말했어요. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 이 고백을 했거든요. И Петр исповедовался так: Ты Христос, Сын Бога Живого. 그때 주님께서 뭐라고 하면 내가 너에게 천국 열쇠를 주었다.
Тогда Господь сказал ему, что я дам тебе ключи Царства Божьего. 네가 뭐든지 매이면 하늘도 매이고 열면 하늘도 열릴 것이다. Что если моим именем будешь просить, и откроются двери Царства Божьего. 여러분 예수 그리스도의 이름은 엄청난 천국 기도문을 여는 비밀입니다. А имя Иисуса, в нем, в Иисусе Христе находится тайна и ключ для того, чтобы открыть двери Царства 우리는 Божьего. 매일 살아가면서 근심과 걱정, 염려를 매일 해요. И пока мы проживаем этот день каждый день, мы всегда беспокоимся и переживаем. 그 하루 종일 하는 사람도 있겠고 순간순간 하는 사람도 있겠지만 거의 걱정, 근심만 합니다. В основном мы все так живем. 실제로 시간을 정해놓고 하나님께 정말로 진실되게 기도하는 사람이 많지 않아요. И очень мало людей, которые по правде, именно по времени молятся к Богу. 내가 누군가, 나는 하나님의 자녀다. 그렇죠? 그리스도가 함께하는 사람, 이 언약 잡고 그리고 내가 기도할 때 반드시 하나님의 나라가 임하게 될 것이고 성령께서 역사할 거라는 이 비밀을 붙잡고 하루에 10분만 기도한다면 어떤 일이 일어날까요? Говорится, кто я такой? Я чадо Божие, и поэтому что произойдет, если в день хотя бы 10 минут я буду молиться к Богу? 일단은 지금 문제가 있고 고민이 있는 분이 있습니까? Если сейчас среди вас люди, у которых есть проблемы, 오늘부터 한번 이 기도를 시작하시기 바랍니다. я желаю, чтобы сегодняшнего вы начали молиться эту молитву. 어차피 아무것도 안 했는데 이거라도 하세요. 돈도 안 드는데. Вы же все равно до этого ничего не делали, вы даже не будете платить за это. 그럼 사람이 이제 시간이 없어서 그러거든요. Но люди говорят, а у меня нет времени молиться. 아니 핸드폰 볼 시간도 있고 잘 시간도 있고 뭐 커피 먹을 시간도 다 있는데 그 10분 기도할 시간이 없다고 하는 거예요. У вас есть время пить кофе или спать или гулять, но вы говорите, что у вас нет этих 10 минут молиться. 좀 부끄러운 줄 알아야 돼요. Немножко нужно стыдиться этого. 아니 부끄럽기 이전에 문제 때문에 남한테 말도 하지 마세요. 왜? 어차피 해결하려고 하질 않고 있으면서 맨날 걱정만 하고 있는데 문제 해결 안 되는 건 당연한 거지. Не то чтобы стыдиться, вы даже не начинаете молиться об этой проблеме, поэтому эта проблема не разрешается даже. 그러면서 하나님 탓을 해요. 하나님 왜 내 문제 한 번도 내가 기도해 본 적 없잖아요. И потом мы начинаем обвинять Бога, почему Бог ты дал мне такое. На самом деле мы же даже не обращались к Нему. 주님이 말했잖아요. 기도하라고. Но Господь же говорил, молитесь. 내 이름으로 기도하라. 그러면 반드시 이루리라. Молись моим именем, и обязательно я дам тебе ответ. 오늘 우리 사랑하는 성도 여러분, 하루에 10분만이라도 이 언약 잡고 한번 기도의 응답 속으로 들어가길 바랍니다. И наши любящие, нашим верующим обращаю, чтобы сегодня вы хватили за это завет и начали молиться хотя бы в день по 10 минут. 아니 성경은 우리에게 거짓말하지 않아요. Библия нас не обманывает. 반드시 변화가 일어난다고 약속하고 있어요. Библия потому что обещает, что обязательно изменения будут. 오늘 이 언약 다시 한번 탁 잡고 기도 속으로 들어가는 날이 되길 주의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа желаю благословить, чтобы сегодня вы хватили за это завет и вошли в это благословение. 또 하나는 우리가 말씀을 들으면서 기도하라는 거예요. И также мы должны слушать Божье Слово и молиться. 어떤 기준이 필요하거든요. Потому что нам нужен критерий. 우리가 잘못하면 기도하는데 기도가요. 기도한다는 미명하에 원망 불평할 수가 있어요. Бывает так, что когда мы молимся, мы можем начать роптать или обвинять. 오늘 아침에 우리 유목사님 이런 말씀하시더라고요. И сегодня утром на послании пастор Егор сказал так, 어떤 이상한 사람을 놓고 기도할 때 처음에는 원망이 되더라는 거예요. что когда я молился об очень странном человеке, я роптал на него. 그 사람에 대해서 막 안 좋은 말이 나오더라는 거예요. То, что когда я молился, я даже плохо о нем говорил. 근데 계속 기도하니까 두 번째 뭐냐? 그 사람을 치유해야 되는 거구나. 치유의 기도가 바뀌더라는 거예요. Он также, этот пастор, сказал, что когда он начал молиться, он понял, что этому человеку необходимо исцеление, поэтому он начал еще больше за него молиться. 계속 기도하니까 저 사람이 치유받아야 되는데 이 기도로 바뀌더라는 거예요. Он сказал так, что он начал всегда молиться, и потом понял, что его нужно исцелить. 더 기도했더니 세 번째 이렇게 바뀌더라는 거예요. Но в третий раз, когда он начал молиться, говорит, что изменения были такие. 저 사람이 축복받아야 되는데 Этот человек должен получить благословение. 이 사람이 정말 하나님의 축복을 알면 달라질 텐데 Если этот человек действительно познает Бога, он не изменится. 이렇게 바뀌더라는 게 기도가. И пастор сказал, что каждый раз, когда мы молимся, 자, 여러분은 меняется. 기도 어느 단계로 가고 있어요? И в каком вы сейчас стадии находитесь в своей молитве? 생각만 하면 이가 갈립니까? Когда вы сейчас думаете, вы скребете свои зубы?
생각만 하면 막 가슴이 벌렁벌렁 합니까? Или когда вы сейчас думаете об этом, ваше сердце бьется? 아니 두 번째 단계입니까? 아, 저 인간 치유돼야 되는데 이렇게 갑니까? Или вы сейчас думаете, что этот человек должен получить исцеление? 그 단계를 넘어서 아, 저 사람 축복받아야 되는데 이렇게 가기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы у вас была такая стадия молитвы, чтобы молились за человека так, чтобы этот человек должен получить благословение. 뭐 단번에 저 사람 복 받아야 되는데 축복받아 이렇게 되겠습니까? 기도를 하세요 계속. 하나님 앞에 어떻게 하는 게 정말 하나님 뜻인지. Конечно, с одного раза не получится за этого человека молиться, так вы молитесь, а с каждым разом вы будете уже все больше понимать. 그래서 이 말씀을 들으면서 하는 기도 그렇게 중요한 거예요. И поэтому очень важно слушать Божье Слово и молиться. 여러분 말씀을 들으면 보는 거, 듣는 거, 체험하는 것들이 복음 안에서 다시 해석됩니다. Потому что когда вы слушаете Божье Слово, то, что вы видите, слушаете и думаете, вы начинаете заново об этом думать. 우리가 말씀을 안 듣잖아요. 그러면 보는 게 그냥 보여지는 것만 가지고 얘기를 하게 돼요. А когда мы не слушаем Божье Слово, мы только говорим о том, что видимо нам. 여러분 우리가 영적인 어떤 영적인 원리에 대해서 딱 수학 공식처럼 딱 갖기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели такой духовный принцип, как, получается, как таблицу умножения в голове. 현실만 보지 말자. Не смотрите только на правду. 사실을 보자. На реальность, а смотрите на правду. 사실만 보지 말고 진실을 보자. Не смотрите только на правду, а смотрите также на 그러나 искренность. 진실을 넘어서 하나님의 사실을 보자. Но превзойдите искренность и смотрите на Божью правду. 하나님의 사실을 넘어서 하나님의 계획까지 보자. А через Божью правду давайте увидим Божий план. 요 단계로 여러분이 어떤 사건을 만날 때, 어떤 사람을 만날 때, 어떤 문제 있을 때 이것이 여러분에게 영적 공식처럼 딱 연결될 수 있길 바랍니다. Я желаю, чтобы когда вы встречали или будут у вас какие-то проблемы, вы смогли проходить через эти стадии правильно. 그래야 모든 것이 기도로 바뀌는 거예요. И только так все это начинает меняться на молитву. 이 원리가 없으면요, 그냥 보는 거 그대로 그냥 화가 나요, 뭐 속상해요, 뭐 힘들어요 이렇게밖에는 못 한다니까요. А если у вас не будет такого духовного принципа, то, что вы видите, вы начинаете злиться, ругаться. 여러분 말씀을 계속 들으면요, 요셉도 생각나야 돼요. 말씀 딱 들을 때 요셉이라면 어떻게 했을까? 다윗이는 어땠을까? 이게 생각나야 됩니다, 여러분. А когда вы слушаете Божье Слово, вы должны задуматься о том, что если бы был на моем месте Иосиф или Давид, что бы он сделал? 말씀 계속 안 듣잖아요. 그럼 하나님의 이 강단 말씀이 여러분의 현장에 문제 일어나서 그까지 이게 연결이 안 돼요. 이게 가다가 그냥 소멸돼 버려요. 소멸돼 버려. А если вы не будете слушать послание кафедры, то до ваших местах действий это послание не дойдет. 모든 것이 기도로 바뀔 수 있다면 어마어마한 역사가 일어날 줄은 믿습니다. Я верю, что если все переходит на молитву, то будут происходить великие действия. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 기도에 실패하는 사람과 기도에 성공하는 사람 차이가 있어요. Есть разница у человека, который проиграл в молитве, от человека, который одержал успех. 기도에 실패하는 사람은 어떤 사람이냐? 그냥 기도를 형식적으로 하는 사람이에요. А человек, который проиграл в молитве, это тот человек, который просто молится обычно. 전혀 믿음이 없이 그냥 입만 벌려서 하는 거지. 그냥 주저주저. 자기가 한 기도 자기도 기억 안 나. 왜? 아무런 믿고 한 적이 없으니까. Человек, который молится без содержания и веры, он даже сам потом не помнит, о чем молился. 여러분 그런 기도 있잖아요. 기도 열심히 했다는데 생각이 하나도 안 나는 기도. 그 형식적인 기도에서 그래요. И люди же говорят, я усердно молился, но не помню, о чем я молился. 그 유대인들이 늘 했던 기도. И это молитва тех иудеев, которые всегда не 두 번째, делали. 육신적인 결과만 바꾸려고 하는 기도예요. И вторая неправильная молитва ради того, чтобы изменить только плотское. 여러분 육신적인 결과 바뀌면 그게 더 문제를 일으키면 어떡할 건데요? А что будет, если вы разрешите эту проблему, и еще хуже потом произойдет? 저 사람하고 꼭 결혼하게 해주세요. 결혼했더니 또 나중에 이혼하게 해주세요. 또 그런다니까. Вы будете Господь... 그거 뭐 육신적인 것만 해결해 주면 뭐 어떡할 건데? И говорится, что если вы получите разрешение только на плоской ответ, а потом может стать еще хуже. 그러니까 이게 늘 이게 영적인 건 하나도 관심 없고 오로지 육신적인 것만 그건 놓고 기도하면서 실패할 수밖에 없어요. И человек проиграет, когда он будет только молиться о плотском и материальном. 기도에 성공하려면 복음이 정리돼 있어야 돼요. А чтобы одержать победу в молитве, нужно, чтобы ваше Евангелие было упорядочено.
복음이 정리됐다는 것은요, 말씀의 흐름, 기도의 흐름, 전도의 흐름이 이해되고 그거 붙잡고 기도하는 거예요. А то, что у вас упорядочено Евангелие, это то, что у вас есть также течение слова, Евангелия, молитвы. 그리고 판단이 상식 이상이어야 돼요. И то, что вы начинаете судить, вы должны высоко смотреть. 그 기준은 딱 하나입니다. Есть только один критерий в этом. 어떤 사건이었든 어떤 경우든 살리는 쪽으로 판단하는 거예요. И что бы ни было, вы должны только думать о том, чтобы спасти. 저 인간 죽었으면 좋겠다. 굉장히 지금 뭔가 잘못된 판단을 하고 있는 거예요. 저 사람이 치유되고 축복받아야 된다. 이렇게 받게 돼야 됩니다. И если вы даже смотрите на человека, как думаете, что лучше бы он умер, это неправильно. А если вы будете думать, этот человек должен получить исцеление, благословение, это правильно. 자, 그러면 세 번째입니다. И третье. 지금 잠깐만이라도 나는 왜 기도가 안 되고 있지라는 질문을 해보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы именно сейчас вы даже немножко задумались о том, что почему же у меня молитва не получается. 많은 사람들이 이런 생각조차 하질 않아요. Потому что многие люди даже не думают об этом. 기도가 안 되면요, 당연히 안 되는 줄 알아요. 뭐 기도 안 되는 거지 뭐. 이런 왜 안 될까 질문을 좀 해보셔야 돼요. А то, что у них не получается молитва, они принимают это как за обязательное, они даже не думают об этом, почему не получается. 난 도대체 왜 기도가 안 될까? 질문만 해도 응답이 시작됩니다. Вы просто задайте вопрос, почему у меня молитва не получается, и вы начинаете получать ответ. 여러분, 헌금에 대해서 생각만 해도요, 경제 응답이 옵니다. Если вы будете думать даже только о пожертвовании, то будут приходить ответы экономики света. 이게 전에 제가 그런 생각이 들었어요. 헌금하는데 아까운 생각이 드는 거예요. И ранее, давным-давно, когда я приносил пожертвования в церковь, в храм, мне было жалко. 제가 집사람한테 한번 그런 얘기 한 적이 있어요. 내 앞에서 헌금 이렇게 담는 거 보여주지 마. 나 갈등돼 그랬어요. Я сказала своей жене, никогда не клади передо мной пожертвования, деньги в конверт, потому что я могу получить искушение. 그게 이제 몇 년 전이에요. 이거 한 20년 전인데 복음을 아는데도 이렇게 헌금 그때 뭐 사례비도 뭐 얼마 되지 않습니까? 11조 떼지 감사한금 떼지 뭐 이렇게 떼요. 그러면 나도 뭐 이렇게 눈이 어디 간줄 남는 돈에 가는 거예요. 저거 어떻게 살지 이렇게. Это было 20 лет назад, но я знал Евангелие, но все равно мне было жалко давать в храм приношения, потому что у меня ничего не оставалось после этого. 그때 유목사님 설교가 이렇게 나왔어요. И в то время пастор Иквансел дал такое послание. 이렇게 나 같은 인간만 있으면 교회는 다 망할 거다. Если будет хотя бы один человек, как я, то эта церковь разрушится. 그 얘기 듣는데 나를 두고 한 얘기인 거예요. И услышав это, я думаю, что это обо 너무 мне. 부끄럽더라고요. И мне было очень стыдно. 저게 인간적으로 저렇게 따지고 앉아 있는 내가 한심한 거예요. Что я был такой бессовестный, который вот так думал. 그리고 내 몸을 보니까 내 배는 на오고 있잖아요. И смотря на себя, у меня же живот торчит. 없다고 한 게 아니라 나는 너무 잘 먹어가지고 배가 나오고 있는데 뭘 굶을죽을 생각하고 어떡하 나 이게 잘못된 거구나. И я понял, что я бы не умер все равно от голода, потому что я всегда питался хорошо. 내가 하나님 앞에 그 생각하고 나서 그다음부터 마음이 완전히 바뀌더라고요. И у меня изменились мысли, и после этого мое сердце и мои мысли тоже изменились. 가능하면 하나님께 드려야 되겠구나. Что по возможности нужно всегда приносить Богу 그리고 пожертвования. 드리는 게 행복하고 기뻐져요. И нужно, когда мы просим приношения, мы должны быть счастливы и рады за 여러분 это. 우리가 생각만 해도 응답은 그때부터 시작되는 거예요. Даже когда мы начинаем задумываться об этом, то с того момента начинаются ответы. 그 경제 응답이라는 게 뭐겠습니까? 뭐 어마어마하게 돈을 많이 쌓아놓는 게 경제 응답입니까? А ответ экономики света – это когда у вас что, за вами большая сумма какая-то? 주님이 원하실 때 내가 헌신할 수 있는 게 응답 아닙니까? Ответ тогда, когда Бог дает в свое время. 자, 그렇다면 우리가 교회에 대한 것도 생각해 보셔야 돼요. Но если так, мы должны задуматься о 지금 우리 церкви. 교회는 무엇을 지금 하고 있지? 나는 어떻게 생각하고 있지? 질문을 해보셔야 돼요. Задайся таким вопросом, чем сейчас занимается наша церковь? 이번에 우리 전교연 수련회에서 줬던 메시지도 생각해 보면서 야, 여기에 대해서 나는 어떤 생각하고 있지? 질문만 해보시라니까요. Попробуйте задаться вопросом, например, на нашем церковном хабсуке послании, поразмышляйте. 요즘 계속 저는 질문하고 있습니다. Я в последнее время всегда задаюсь вопросами. 하나님 세 가지 뜰이 있는 교회를 세우는 것이 목사의 양심상 해야 되는데 이걸 어떻게 하면 될까요? 계속 이 질문을 하고 있어요. Я спрашиваю Бога, так, Господь, я как пастор, я хочу, чтобы в нашей церкви было 3 двора, и как я это должен делать? 현실만 보면 불신앙이 들어요. Конечно, если смотреть только сейчас на реальность, у меня будет только неверие. 근데 사실을 보면 또 달라요.
Но если посмотреть на правду, тоже по-другому. 그래서 기도할 때 아니냐. И поэтому нужно молиться. 여러분 우리 교회에 어떤 뭐 돈 많은 장로님 있어가지고 목사님 걱정하지 마세요. 제가 이번에 한 100억 내겠습니다. 그러면요 저는 그분만 계속 쳐다보고 있을 거예요. 저분은 언제쯤 돈 주려나. 그게 축복이겠습니까? Что, разве в нашей церкви есть такой пресвитер, который говорит: пастор, не переживайте ни о чем, я вам построю храм? Это же не так. 여러분 중에 그런 분이 한 번도 없어가지고 얼마나 감사한지 몰라요. Я насколько благодарен, что у нас нету такого пресвитера в церкви. 저는 주님만 바라보는 거 주님이 하셔야 됩니다. 이렇게. Потому что я только тогда взираю только на Богу и 아, уповаю на 사실을 놓고 Него. 보면요, 아 내가 정말 기도해야 되겠구나 이렇게. И смотря на реальность, я понял, что я должен молиться. 진실로 들어가면요, 내가 진짜 하나님 앞에 더 집중해야 되겠구나 이렇게. Если посмотреть на искренность, то я должен перед Богом еще сконцентрированно молиться. 그러면서요 영적 사실을 보게 되고 하나님의 계획을 보게 되는 거죠. И только так я начинаю видеть духовную правду, реальность и Божий план. 저는 이것이 우리가 받는 응답의 시작인 줄 믿습니다. И я верю, что это начало нашего ответа, который мы будем получать. 오늘 이 축복이 오늘 모든 우리 예수님께 성도님들에게 임하기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы это благословение сегодня было у всех наших верующих в церкви Иисуса. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통하여 우리가 정말 기도의 능력 속에 들어가기를 원합니다. И мы желаем через сегодняшнее послание, хватившись за него, войти в силу молитвы. 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 하나님께 구하며 감사함으로 하나님께 아뢰 수 있는 언약의 사람 되게 하옵소서. И Господь сделал нас с людьми и человеками завета, чтобы только в благодарении молиться Богу. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Молюсь именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.